Ясно, а как вы думаете, чем все закончится? Все закончится победой Украины. Тут только вопрос в том, что мы будем считать победой. Присоединение России к себе... Нет, Нет, зачем? Мы не, зачем? Даже такого не рассматривается вопрос. Победа это когда мы выгоним российскую армию за границы 91 года, по максимуму расчленим Российскую Федерацию на отдельное государство и заберем у того государства, у которого будет ядерное оружие, заберем его. Ну, под международный контроль, не себе. А еще лучше создать между Украиной и вот той условной Московией без ядерного оружия еще целый ряд буферных государств типа Кубанская Народная Республика, Воронежская Народная Республика, Смоленская Народная Республика. Вот таких вот, если у вас возникли э, желание снова напасть на Украину, оно у вас рано или поздно возникнет, вы должны загрузнуть вот в этих вот буферных государствах, где будут стоять проукраинские правительства. Вот, мы будем помогать им финансово и вооружением. И потому что вы спите и видите, как на кого-то напасть. Как не на Якутов, так на Чукчей.